Вы слышите этот звук? Такие звуки издает каркасный дом. Всю ночь просыпалась из-за этих звуков. Ну, что сказать, не выспалась. Срочно собираемся и сматываемся домой. Вырубили свет. Вырубили свет, где-то обрыв. Вот поэтому собрали и посуду с собой, и порядок навести не смогли. Газ ждет, когда за ним придут и отнесут в машину. Иначе он не согласен ехать домой. Все, Миш, берешь Собачкина? А, ну переодевайся. Я пойду пока птичку кормлю. Ветер такой порывами. Сперва выйдешь, даже кажется тепло. Потом как ветер налетает. Видите, на солнышке растаяла плитка. Но ветер такой, аж закручивает. Семечек уже мало осталось. А вот этот овсянку они хорошо едят. Овсяные хлопья. Вот ветер опять поднимается. Вон какие завихрения. Ой, все, понесли. Потому что иначе он в машину не пойдет. Понесли малыша. Вчера ковырял здесь снег, сегодня навалил новый. Так, все, пойду заведу машину. К машину им завела, чтобы они грелись. Но вот все равно за эти выходные немного подтаяло. Шарик вот показался. Остальные шарики пока не сняла. И вон какой ветер был. Из-под дома вытащила вот этот кусок утеплителя. И мотает его, и бьет об дом. Такой грохот. Ай. И дом-то весь скрипит. Эти льдышки, это я вчера очищала здесь дорожку. А сегодня уже все замело. Ну все, отчаливаем. До следующих выходных. Вот так скрипит дом. И даже вот эти вот висюлечки красивые на люстре шатаются. Вот так вот трясется дом. Ой. Страх. Ощущение, что кто-то бегает по второму этажу. Так, ну ладно, все. Вещи собрали, собака в машине, и мы поедем.